Привет всем, сегодня с вами Борис. Покажу, как развести костер с одной спички в домашних условиях, без топора, без всего. Вот у нас только дрова березовые. Вот, сейчас покажу. Делаю. Складываем поленницу. Вот берем от березовых дров бересту, отдираем. Она нам пригодится для разжига. Будем все использовать от дров, без бумаги, без бензина, без всего. Вот. Кладем бересту. Так. Складываем так, чтобы был промежуток под дровами небольшой. Складываем дровишки. Дрова у нас, как я и сказал, у нас береза, осина. Сложу. Если бересты много, можно и побольше, чтобы уж наверняка. Сейчас еще чуть-чуть положу. Оно и девать некуда. Все, пробуем поджечь. Берем коробок спичек. Про коробок спичек у нас не очень. Спичка потухла. Спичка горит. Ну и все. Сейчас мы посмотрим. Сейчас сразу все вспыхнет у нас. Пока, если береста осталось, немножко поджечь, чтобы получше, сразу побыстрее разгорелось. Береста очень хорошо горит, лучше бы бумаги. Даже сырая, если береста, где будете в лесу, ну, колупать ее, если березы есть, не проблема. Все. Сейчас буквально 2 минутки, даже меньше. Костер у нас будет. Вот уже начали дрова гореть. Буквально 5 минут, и костер у вас уже готовый. Никакой химии, ничего. Если вы будете в лесу находиться, бензина не будет или других средств, которые разжигают. Самое простое и легкое разжигание костра. Буквально с одной спички. Но спички, конечно. Все, начали уже поленья гореть у нас. Сейчас будем готовить молоко. Вот. Смотрите в следующем видео. Подписываемся на Ириск Авто. Ставим лайк, кому понравилось. Спасибо всем.